Всем привет! Сегодня будет быстрое прохождение Метель, первая глава. Давайте начинать. Начать игру, Алан. Сегодня работа немного затянулась. Мне пришлось возвращаться. Все ясно. Кто не понял, что там, прочитайте. Ага, реклама. Это будет замазано. Так, погнали. Текст. Нужно выбираться отсюда. Так. Ага. Что тут? Молотка у нас здесь нет. Что у нас здесь? У нас здесь тоже ничего нет. Молоток у нас тоже нету здесь. Молотка у нас здесь тоже нет. Где молоток? Вот он, молоток. Вот он, молоток. Нет. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Сегодня у нас Дед Мороз. Я его, кстати, сам выбрал. Текс, идем. Так. Пароль у нас с пятерки, да. 5103. 5103. Ой, 03. Вот. Дверь. Дверь открыть. Извините за мое припинание. Так, палочка. Дверной засов, точнее. Так. Здесь у нас ничего. Где у нас? Так, в шкафчиках ничего нет, это плохо. Эх. Так, у нас здесь что-нибудь есть? Ну, конечно же. О, уже нормально. Так. Так. У нас... Опа. Так, у нас здесь ничего нет. Так, у нас здесь ничего нет. Открываем. Берем болторез. Так, гвоздодер. Где же найти вторую часть? Точно. Да, есть вторая часть кирки. Итак, нам нужно найти ручник. Вот он, точно. Сейчас успеем, смотрите. Раз. Итак, ждем теперь его. Так, погоди-ка. Так, все, он уходит. Идем открывать дверь. Так, теперь откручиваем болт. Делаем так. Закрываем дверь. И ждем, когда он принесет инструменты. Итак.
Сейчас он заходит с инструментами. Ставит их. Погоди. Все, уходит. Выходим и смотрим, что у нас у него в инструментах. Опа, рычаг. Вот теперь... Так, теперь мы открываем дверь. Так, подаем электричество. Это мы закрываем. Скоба для засова. Вот, закрываем. И лифт включить. Сейчас будем сбегать. Давай, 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 давай. Салам. Давай. Быстрее. Я подпер дверь, чтобы он еще чуть подождал. Давай. Пока. Ха-ха-ха. Так. Где ты, черт возьми? Так, 4. Четыре. Ну. Так, мы здесь. 4. Ищем еще одну. 4, 3. Вот он, кстати. Это чел просто стоит. Вот маска кролика. Нам нужно ее подобрать. Так. 4, 3. Привет, мой маленький. Кстати, он с клубой Runaway будет. Так, идем. 4, 3. Четыре, 3, 2. 4, 3, 2. Четыре, 3, 2. Все, кролик получено. Так, теперь просто берем. Песик маленький, хороший. Так, теперь идем. Спускаемся здесь. Есть уже нет текстур. Все, вы сбежали от маньяка. Время прохождения 8 минут 38 секунд. Кто хочет, чтобы я прошел второй акт, ну, то есть вторую главу, пишите в комментариях и ставьте лайки. Всем пока.